сегодня последний звонок в школах Украины. Дети нарядные идут в вышиванках. Он в школе музыка. Это Мишина школа. Это дом, который от бомбежки пострадал. Вот ремонт ведется тут. Набор делают. Да. Детки нарядные. Вечера такие же ходили нарядные. Ой, каникулы впереди. Летние. А мне же на школу. В шариках вся, в желто-блакитных. детки На Счастливые впереди каникулы. Родители тоже счастливы, потому что это несколько отдых от учебы, от обязательств каких-то очень таких. Ой, Мишаня тоже сейчас бы было бы все хорошо. Сейчас бы мы его забирали со школы. Он бы сам уже шоу, он уже взрослый. Вот так происходит здесь у нас в Украине. Сейчас войны. Життя не зупиняється. Да, у кого-то последний звонок. Да, уже прошла линейка.